Ты звал меня, Цезарь? Украдена собранная дань. Что? Как ты мог, мерзавец? Нет! Это не Малосинус. Он угодил в западню, устроенную галлами. И ты еще жив? Ты должен был биться за деньги Цезаря, не щадя живота! Подлый трус! Но эти воры из гальской деревни, которая отбивает все наши атаки. Ты в курсе? Ты в курсе? Я с тобой говорю, Дитригнус! Это со мной, Дитригнусом, говорит Цезарь. И я... Ах да, это деревня. Или лучше скажем, хутор. Он что еще? Почему ты мне не доложил? Я не хотел беспокоить Цезаря по какой-то там пустяковине. По-твоему, это пустяковина? Ты утверждаешь, что это пустяковина? Неповиновение Цезарю! Сопротивление римским легионам! Мало того, что не желают платить дань, так еще обобрали меня до нитки! И это пустяковина? Ты прав, Цезарь! Это чертовски важно для нас! Я велю бросить этого труса львам! Что ты думаешь?